Коллеги, добрый день! Хочу поделиться очередным лайфхаком. Вот перед нами рояльчик Yamaha G3, довольно старый. Порядковый номер у него 2 710 000. И вот что обнаруживается. На одной из нот вот такой вот скрип. Сейчас попробую донести поближе, если будет слышно. Если посмотреть на соседних нотах, то такого скрипа нет. А это именно вот скрипит очень сильно. У старых роялей это бывает. Ну, как правило, чем это вызвано, сейчас посмотрим. Попробую вытащить механику.